Кошка – правая рука Бога, единственное существо, которому дозволено входить и в церкви, и в мечети. Ей даны 9 жизней, и каждая из них не для себя. Забирая одну беду у человека, она теряет одну жизнь, но всегда оставляет запас. Она – посланница, которая с самого начала поселилась рядом с человеком и сопровождает его на протяжении веков, и это единственное существо, которое живет рядом не по принуждению, а по собственной воле. Кошка никогда не останется с дурным человеком, но если она выбрала остаться, значит, ты достойна.